Священные митрополиты, архиепископы, епископы, весь священнический диаконский монашеский чин, весь причи церковный, вас и всех православных христиан, да поменет Господь Бог во царстве своем, всегда на непресные, веки веков. Благохранено страну нашу власти воинство я. Настоятели, братья, Святого Храма Вас и всех православных христиан да поменет Господь Бог во Царстве Своем. Радость молитвенного общения с настоятелем Покровского храма разделили священнослужители благочиния штатный клирик Лукинского храма поселка Степной отец Олег и священник Покровского храма отец Петр. И вот эта молитва, это молитва о том, чтобы Господь помиловал нас, чтобы Он дал нам прощение, чтобы нам дал жизнь и жизнь в духе Святом, чтобы мы духом святым омылись от этого страшного греха чтобы наша земля наполнилась истинной жизнью, детским смехом, детской радостью, детской чистотой. И чтобы этот мир, наша земля сияла этой святостью, и этот мир стал действительно Божьим. Да сподобит нас Господь всегда пребывать в этом Духе Святом и совершать дела покаяния и спасения по милости и благодати Божией. Аминь. Для отца Петра эта служба была первой в Назаровском храме. 3 мая во время визита в наш город митрополит Красноярский и Ачинский Пантелеимон рукоположил его в Иереи. Застой! Застой! Na svoje! Oh! Теперь в Покровском храме появился еще один штатный священник. Верующие Назарова с удовольствием разделили эту радостную для прихода новость.